Привет всем подписчикам, рыболовам, случайным зрителям. Сегодня на обзоре ящик для зимней рыбалки Helios. Объем 19 литров. Сделан в России. Город Барнаул. Давайте его рассмотрим поподробнее. Заявленная нагрузка на ящик 130 килограмм. Сверху ящик имеет вот такую мягкую сидушку из вспененного материала. Имеется также вот такой ремешок для ношения на плече. Ящик. Теперь откроем верхнее отделение, посмотрим. Здесь вот я уже оснастил его. Здесь можно под всякую мелочь вложить. То есть сюда, допустим, какие-нибудь можно положить мормышки, поплавки, еще что-нибудь такое, мелочевку. Допустим, здесь можно мормыш положить. Тут вот малинка. То есть вот я оснастил 3 удочки с разными. Одна мормышка, здесь 2 безмотыльных мормышки. То есть верхнее отделение разделено на 2 половинки. Вот. Левая, правая половинка. И здесь еще вот такие имеются подудочки, перегородки. Или мелочи. В общем, не понравилось то, что длина отделения вот эта маленькая. То есть длина отделения получается 31,5 сантиметр. Если вам видно, конечно, в камеру. Вот. Здесь вот не... То есть удочки у меня здесь вот отпиленные концы. То есть я укорачивал 2,5 сантиметра примерно укорачивал. Потому что вот сальма удочка хорошая, все. Вот видите. Пришлось мне укоротить вот. Снял тюльпан. И укоротил как раз вот по тюльпану. В принципе, я их хотел снимать тюльпан, чтобы сделать из них удочки, чтобы сюда кивок одевать и ловить. А это вот как блеснилка оставил. Она уже сюда не входит, приходится в нижнее отделение складывать ее. Вот, потому что по длине раз не входит. Потом оснащу эту удочку попозже для блеснения, возможно, сделаю. То есть на маленькие балансиры. Ну, там увидите все на следующих рыбалках. Сейчас пока глухозимье у нас. Поэтому решил сделать обзор по снасти. Вот. Давайте откроем дальше. Вот видите, сколько тут можно было, 2 сантиметра. Отделение увеличить по сантиметру с каждой стороны, и оно бы удочка туда пошла. И здесь тоже большая перегородка, вот, широкая, то есть чуть-чуть пошире можно было сделать, и отделения были побольше бы. Да и с края вот тут, в принципе, тоже запас вот есть, можно чуть-чуть побольше бы отделение сделать, было бы лучше. Здесь вот я положил сидушку, вот, тоже приобрел. Можно, чтобы сверху ложить, чтобы сидеть или под колено подкладывать. Ну, там у меня лежат здесь шабала, естественно, вот. Тоже новенькая шабала. Это сумка под рыбу. Это земник. И... Ну, если за щуку в этом году поедем, то он понадобится. А так, хирургический зажим, вернее, он может пригодиться и на окуня, если сильно глубоко окунь заглотит, крупный. Особенно перчатки запасные, если руки намокнут. Ну, я так по минимальному снарядил, думаю, нормально будет. Пишите комментарии, у кого какие ящики, будет интересно. Ну и вообще спрашивайте вопросы, если непонятно что-то. В общем, до скорых встреч, всем удачи, всем пока, подпишитесь на канал. Поставьте лайк, если видео понравилось. Всем пока!